Всем привет! Сегодня 15 число. Приехал на выездную пасеку. Пчелы гудят. Гуд стоит страшенный. Вот стою на люцерне. А пчелок больно-то как-то и не видать. Одна-две кое-где летают. А гуд стоит. Видать-то где-то что-то другое дает. На люцерне так. Одна-две где-то вот кружится. Ну, на клевере-то он. Где она там ползает. А так больно-то и не видать. Нигде ни одной пчелки. Может дойти он. Сейчас он до туда. До донника дойдем. Посмотрим, может, на доннике гудят. Люцерна легла уже. Ходить тяжеловато так. Ну, нормально, в общем. Сейчас посмотрим. На доник есть что или нет. Это у нас ромашка мелкая. Да, тут уже не пролезешь. Так, тут поглядеть. Запаха так никакого нету. Так, немножко улавливается. Так. Дошлепали до донника. На доннике у нас вот пчелка одна кружится. Вот вторая. Вон третья. Вот донник дает. Пчелы много на ней. Так что где цветет донник, сейчас хороший медосбор будет. Но тут так немножко есть, тут там он маловато. Нет такого сплошного ковра. Так, ну сейчас подойдем к пчелам, посмотрим, что там. Сделаем контрольный завес. Дошли к пчелам. Вот так вот они тут летают. То куда нам проскочить, как не то, чтобы не дали нам. Гудит все. Так, вот если видать там пчелок, наверное, не видать. В общем, летают хорошо. Вот так вот. Летят хорошо. Ну, несколько дней холода было. Сегодня первый день тепла. Вылетели все. Так, ну вот, контрольный улей. Опа. Пока никаких привесов. Даже взвесим сколько. Минус. Полкило. Так. Ой, тут пчелы какие-то агрессивные. Ну вот так вот. Минус 700 грамм. Поставим мы снова на 45, как было. Будем ждать. Ну вот так вот. Ладно. 15 июля у нас. Сейчас поедем в деревню, там посмотрим, что. Приехали в деревню. Здесь и все гудит тоже. Вот так вот. Если видно, вот ловушки привез 4 штучки. Здесь вот так вот все. Гуд стоит, все гудит. Все гудит здесь. Взяток, наверное, пошел. Тепло пошло. И взяток пошел. Сейчас как не то дойти до весов. Пока еще не оделся. Пчелки уже начинают. Так, отстала вроде. Опять пристала. Прячемся пока месть. Там вот так вот. Все у нас гудит. Ветерок задувает. Вроде бы нигде никто не роился у нас. На кустах не видать нигде. После холодов. Да, пчелки вот так вот хорошо работают. Здесь вот так вот поперли. Заждались, засиделись. Так, ну ладно. Где бы нам тут проскочить? Так, вот это у нас весовой. Летят.
Так, ну посмотрим, что у нас тут творится. У нас также, наверное, пока ничего нет. Все выпарили, все съели. Это 106 килограмм у нас было. Так, килограммчик убрали. Ну, 1,5 килограмма, в общем, надо. 2 килограмма, наверное, минус. 2 килограмма за минусом. Наверное, много надо. Нет, как раз. Минус 2 килограмма. Ну, это пчелы вылетели. И все остальное. Ух. Так, пчелки агрессивные. Руку ужалила в ладонь. Так, ладно. Вот так вот. Пока пошевыряюсь, сейчас пересажу вот эти вот ловушки ульи. Там посмотрим, сколько нам принесли пчелки. Гуд стоит хороший. Вот столько пчел сейчас на фацелии. Все битком набито. Сейчас где-то поближе подойти. Ну вот, в общем. Там пчела. Тут он. Если видно, вот здесь вот целый. Вот так вот поглядеть вот. Вот пчела. Все шнырят. Вот так вот. Целой кучей их тут вот. Целыми кучами. Сейчас посмотрим там, сколько пчелок на той плантации. Такими шапочками цветет. Ну, как-то уже не так ярко после дождей. Немножко уже отцвело. Вот таким вот все макаром, как говорится. Как-то стало подсохшее. Полегло все. А пчел целый, прямо битком. Все битком набито пчелой. Пчелки ищут тут. Вся пчела на фацелии. Да. И шершни тут, и шмели. Шершни, конечно, нету, шмели. Да, вот так вот. Если было бы гектар, то был бы хороший привес. Ну ладненько, пускай работает, пока тепло. Так, вот иван-чай. А вот и пчелки. Пчелки пошли на иван-чай. Тут, там. Не очень много, конечно. Но есть все-таки пчелка на иван-чае. Тут вот две даже кружатся. Вот здесь вот. Тут. Вот тут вот прямо, я бы сказал, много. Где густой, хороший иван-чай, там пчелы много. Ну вот, пошла вторая волна медосбора. У нас, как обычно, сколько и раз я не замечал, как отцветает у нас липа, начинается самый главный медосбор. Вот он начинается. Если не подведет погода, то мы еще будем с медом. Липа хорошо дала. И сейчас еще вот поддаст нам немножко иван-чай. Разнотравье, в общем. Все, что можно. Все, что можно. Еще такая погода после дождей. Влажно, душно. Видимо, хорошо дает нектар все. Ну, на геране пчелок не видать. Хотя вон, видно, одна вон там пролетела. Тут, там, так видать. Кое-где видно. Вот здесь вот две штучки. Ну и он отцветает. А пчела есть. Пчела видать. Вот так вот сюда поближе подошел. Пчелы много тоже на геране. Но она уже отцветает. Все отцветает. Вот дудник
На нем не видать пока никаких пчелок. Ничего не видно, ни букашки, таракашки. Там он шмель. Так вот все гудит. Пчелка есть. Это радует нас. Это хорошо. Сейчас посмотрим. Вон дама. Пчелы много на геране. Оттуда не было как бы. А здесь тоже побольше прямо. Все кишит. Кишит пчелой. Все луга закишили пчелой. Ну и пчела хорошо летает. Ну а вот эта вот беленькая штучка. Вот пчелка даже на нее садится, летает. Ветерок сдувает тут все. Вот пчела есть. Даже куда-то улетела только что была. Мало, но есть. По-видимому, тоже немножко какой-то выделяет нектар. И пчела тоже собирает немножко. Посещает. Так, ну ладно. Здесь дома заброшенные. Там моя пасека стоит. Где-то там. Вот там она. Так что вот так вот. Все работает. Все нормально. Здесь вот затишок. И вот пчелка трудится на такой беленькой травке. Значит, тоже немножко дает. Это нас тоже радует. Вот так вот. Здесь все заросшее у нас в деревне. Никто уже не живет, один человек остался. Скажем так. Вот такие вот дела. Все заросшее. Пускай носит медок. Полей здесь нету. Никто здесь ничего не обрабатывает. Даже траву уже не косит никто. Все это глубинка нашей России. Забытые деревни. Так, прошел час с небольшим. Пчелки принесли 1 килограмм. Так что до вечера принесут еще сколько-нибудь. Чуть телефон не уронил. Так, сейчас поставлю я, как было. 106 килограмм. Если что, может быть, приедем, взвесим. Так, вот так вот пчелки летят. Летят и летят и летят. Сейчас посмотрим. Ну, так посмотришь, трутней больше летает. Вот. Пчелы гудят.